Всем привет! Давайте посмотрим, что делать, если барабан плохо вращается. Или слышим, вот туго начал, поскрипывания какие-то. Первым делом, естественно, разворачиваем стиральную машинку и будем открывать, смотреть, что там внутри у нас. Итак, первым делом откручиваем шланг, который воду подает. Ну, естественно, перекрываем воду, чтобы развернуть машинку, раскрутить эту крышку и заглянуть, что там происходит. Так, сняли крышку и добрались до нашей крестовины. Чтобы раскрутить, надо одним разводным ключом взять за ребро, чтобы придерживать, а другим откручивать болт. И теперь смотрим, что у нас скрипит. По всей видимости, подшипник. О, да. Подшипник вышел из строя, и его следует заменить. А когда откручивать, закручивать таким макаром просто. Ставим, придерживаем и крутим. В зависимости, куда крутишь, туда и придерживать, и вставлять ключ. И ближе как можно к середине, не к краю, к середине. Придется вот эту вот всю крестовину снимать. Но это проблематично и не запутаться, главное, в проводах. Но есть вариант вот заглушку снять с подшипника. Здесь можно ВДшкой пробрызгать сначала, а потом смазку нанести. Так, теперь как обратно одеваем пасеку. Не так легко будет одеваться, если вы вынимали просто вот так туда-сюда эту крестовину на себя, вращали, и она слетела, то обратно, чтобы ставить, надо гайкой прижать, чтобы не слетела. И сначала снизу на двигатель одеваем шкивок, а потом сюда. И начинаем вот так вот вращать. Если что, можно чуть отверткой поддеть. Все, одето, ничего сложного. Сюда придерживаем пальцем и вращаем. Зажимаем, собираем обратно. Пусть работает. Крутит так крутит. Ну что скажу, стало намного лучше. И вращаться, и скрипы ушли. Ну, я сейчас постираю, думаю, там еще смазочка лучше распределится. В общем, ВДшкой пробрызгал. Ой, не ВДшкой, а жидкой смазкой, потом густую нанес, распределилось, то, в общем-то, второй подшипник не надо, потому что если второй подшипник смазывать, надо барабан этот снимать, выбивать крестовину. Не легкое это дело, потом, может, даже придется мастера вызывать.